Синицыный, дай яблоко. Заебись. Давай. Я ебу собак. Что? Ребята, хотите жить? Ой, Пизда. моя папа мне озвучивать. У тебя французский понос. Хватит спорить. Хватит. Ну вот скажи, у бабочки шишки, у птички прыжки. У бабочки сиськи, у птички хвосты. Раунд. О, привет. Малыш? Сирис, так это вы насекомых варили? Ну... Варить маленьких кузнечиков надо 3 раза. Раза. Ну да. А? Это же настоящий Хуй.